Как сделать так, чтобы розжиг вашей печи был максимально качественным и для того, чтобы ваши дрова горели долго? Во-первых, понадобится разжигать сверху. Понятно, что если мы разжигаем сверху, нам нужны щепки, потому что бревно сверху поджечь, наверное, гораздо сложнее, чем щепки. Закладываем наши щепочки. И помимо вот этих щепочек используем также вот такие вкусно пахнущие парафином роллы. Достаточно будет 2 штук, даже я взял 3 на всякий случай. И обязательно используем вот такие вот длинные спички для того, чтобы не обжечься и для того, чтобы спичка горела долго. Поджигаем роллы. И после этого засовываем нашу спичку вовнутрь, пускай она там горит спокойно. Роллы дадут большую температуру, они зажгут наши щепки, а потом зажгутся наши дрова. Ну а меня зовут Владислав, у нас в профиле очень много всего интересного, переходите.